Термальные источники в селении Дарбанхи бьют сразу в нескольких местах. На одном из них власти возвели водолечебницу, пока на 23 человека. В советское время поправить здоровье сюда приезжали из разных республик. Местная вода лечит до сотни болезней. В данное время ввели в действие корпус, где может люди приезжие остановиться, провести курс лечения. Построены ванны. Вода идет с горы, наверху 7-8 родников. Тут на этой возвышенности большой клокочущий, кипящий родник. Внизу тоже несколько родников. А вода исключительно полезна при довольно сегодня распространенном заболевании, как остеоартроз. Можно лечить остеохондрозы позвоночников, так называемые радикулиты. Источников исцеляющей воды в России всего несколько. Те, кто знают о полезных свойствах термальных вод в Дарбанхи, приезжают сюда даже из Казахстана. Можно куда хочешь ехать за здоровьем, куда хочешь. Если здесь принимают хорошо, вода хорошая, и получаешь ты здоровье, почему бы мне поехать? Из Казахстана, едут люди в Эмираты, в Карловы Вары. Еще в середине прошлого века люди здесь жили в бараках. Постоянной работы не было. Занимались в основном земледелием и животноводством. Сегодня здесь многое изменилось. Построена больница, школа и 2 мечети. Численность населения достигает 2000 человек. Мечеть небольшая, 8×14. Помещается 115 человек. Первый раз, когда мы здесь собрались, 31 человек сегодня было. А теперь 150-160 человек уже не помещаются внутри. И там, где мы обувь снимаем и так далее, одежда уже там стоят, молятся, особенно летом. До весны нам, в общем, обещают построить 2-й этаж. Это где-то на 60-80 человек, может и больше чуть. Дарбанхи возникла как отселок более древнего селения. Раньше его даже называли курорт Брагуны. Свое сегодняшнее название Дарбанхи, что в переводе с чеченского означает «лечебная вода», оно получило только в 1979 году. Несмотря на небольшую площадь, здесь всего 17 улиц, Дарбанхи – яркий пример межнациональной дружбы. Основное население – кумыки и чеченцы. Динара Мурадова, Таймир Хаджиев, Дауд Куруев. Новости.